Ситуация такая, что в любой момент ну, нельзя позволять себе особо расслабляться. Надо быть готовым ко всему. Поэтому ну, факты были такие, что вот выезжали на семейные скандалы. Даже проходилось, бывало, выставлять наряд в одном адресе на, на сутки. Значит, что человек, который угрожал там, если подойдет, то сумеет среагировать. так вообще, ну это единичный случай. Это единичные случаи. Люди с наступлением темноты жизнь замирает. Жизнь замирает полностью, движение транспорта прекращается. В последнее время, правда, вот когда чем больше населенный пункт находится под контролем наших под, под, под контролем э, нашей власти, скажем, да, вот, тем люди начинают больше оттаивать, отходить, смотришь уже там часов в 9 вечера, в 10 вечера видно машина по селу поехала с включенным светом. Это, в принципе, особо не приветствуется, но уже такие факты тоже есть. А, еще два месяца назад движущийся автомобиль с включенным светом фары это ЧП. Люди, темнота, люди дома. Все, днем еще жизнь идет, рыночек какой-то работает, люди ходят. Плохо у них с обеспечением, конечно, отвратительно. Магазины, вот в том населенном пункте, где мы были, конкретно магазины есть, да, продукты есть, цены не, не, не такие уже большие, немножечко отличаются от наших, естественно, в сторону увлечения, это связано с рядом объективных причин, но Доходы, источников дохода населения. Пенсионеры хорошо есть пенсию получают. А основная категория населения это шахтеры, которые сейчас без работы сидят, шахты не работают. Им хуже всего. Они вынуждены выезжать куда-то на работу там далеко или выживать. Кстати, куда они выезжают? В ДНР там пострелять? Нет, и туда не Те, кто хотят выезжать в ДНР пострелять, те выехали и там и находятся. У нас был пример, женщина. У нее две дочери, одна шести лет, вторая двух. Ее муж уехал в Перевальское ополчение. Выехал, когда наши войска вошли. Там до сих пор находится. За все это время семье ни разу не помог. Ну получается, мы вынуждены были бы помогать продуктами. То есть реально мы, мы, мы посмотрели, увидели, что действительно это не при том, что женщина за детьми заботиться, дочери ухоженные, все, да, плохо, нам, да, пожалуйста, все привозили, отдавали, обеспечивали, как могли. Людям, людям обращаются продукты, пожалуйста, не вопрос. Мы, еще раз повторюсь, благодаря, вот спасибо руководству, да, вот нас отправляют, действительно, как бы там что ни говорили, с продуктами у нас проблем не было. Мы свое отдавали, как продукты, так и лекарства. Я позволю себе добавить несколько слов. Я тут Вячеслав немножко скромничать. Но большая часть тех продуктов, я сам это был свидетель, как, как он там, раздавал продукты, медикаменты тем людям, которым, которые, на самом деле нуждаются, вне зависимости от того, на чьей стороне находятся их там мужья, отцы и тому подобное. Это было, это, я лично это был свидетель, но мы, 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 мы приводим. Периодически я думаю, что это, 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 происходит регулярно. Это не было показное и тому подобное. Просто при поездке по передовой просто завозились продукты, медикаменты, молоко, там, сладости какие-то детям. Да, есть возможность, мы никогда не, не отказывали, всегда помогали, всегда, то есть наоборот, мы старались показать, что вот мы милиция Украины, мы милиция Черниговщины, мы власть, мы, мы с народом, действительно, это не, это не красивые слова, это не преувеличение, мы старались сделать так, чтобы люди нам доверяли, и, ну, хочу вот, ну, сказать, что... Меняется мнение у людей да, после общения с нами. То есть это работает? Это работает, работает. Это не работает ни за две минуты, ни за один день. Не за один день. На одной, на одной из улиц этого населенного пункта я с ребятами специально останавливался, ну, раза, наверное, четыре. Ну, вот едем возле одного дома конкретного. Так, Мужчина там жил 22 года, отработал шахтером. Тем более, не, не просто шахтером в забое, это самая опасная работа там. И вот мы первый день с ними разговариваем, то есть мы не позиционируем себя вот в этот момент разговора. Попасть просто как люди, все, давайте вот пообщаемся. Ну, такое чувство, будто разговариваешь, простите, с одним из ведущих российских телеканалов. Да? Сразу говорю, я не ставлю себе задачу вас убедить в чем-то, склонить на свой. Мне просто интересно вот узнать, как вы живете, ваша точка зрения. Просто очень интересно. Через день проезжаем, опять начинаем разговаривать, смотрю, что-то уже мне как-то получается им что-то какое-то зерно сомнения внести. На третий, на четвертый день люди уже, если раньше вот проезжаешь, допустим, чувствуешь взгляд на себя очень такой негативный, то на четвертый день ты едешь, тебе уже машут рукой, улыбается, здравствуйте. Ну, ну, то есть меняется, меняется, психология да меняется. Но для этого еще очень много надо сделать, конечно, потому что ни одно, ни один год, ни один год они склонились к И за день ты это, ты это не исправишь. А сейчас много когда-то мародерство, надо у вас если вам фиксировать такие факты. Мародерство? Да, с да. чьей стороны? С, с любой стороны. <с sự> <с sự> <сис izquierds> ну, не с того, но с того. Нет, а слава с Богу, с... таких Факт фактов... Отжима автомобиля. Слава Богу, сходят. такого... Мы бы прореагировали. Если бы такое было... Просто готовы на автомобиле достаточно вот распространенное право нарушение, например. Ну, это, наверное, касается оккупированных территорий. И оккупированные тоже, ну, mm -hmm. вы там же просто, по сути, как... Все поуезжали, побросали имущество, и бесхозные Нет, стоят. Ну, строить, видишь, имущество может... уезжает, вместе с хозяем, правда, в случае такого. Квартир, да, Значит, э, привожу вам, приведу вам один пример. Я не буду отвечать за всю линию фронта, я скажу за тот участок, где мы были. При э, проведении ротации на одном из блокпостов, постов, которые находятся на краю населенного бунта, э, на самом краю, несколько домов, которые закрыты. Ну, вот, ротация проходит, личного состава приходят свежие, свежие силы воинского формирования, дома закрыты. Возникает вопрос, где жить. Стоит там пять домов под замком, где жить. Люди копают себе землянки, палатки, живут в палатках, дома не пробуют. Это правда, это я не преувеличиваю, это действительно так. Да, живут и в домах, но живут в домах по просьбе. Вот приезжает, допустим, бабушка приехала, Там э, после нанесения артиллерийского удара в, доме стекло, в одном из домов стекла повылетали, бабушка постояла, посмотрела, говорит, да хлопцы, ну, ребят, заходите, живите, просто там окна заколотите как-то, да, и все, топите, чтобы хоть дом под наблюдением был. В таких случаях, да, ребята живут доме. Раз в неделю приезжает хозяйка, ее, допустим, родители, ну, сыновья там вывезли на территорию, которая сейчас оккупирована, Волчев, к примеру, да, вот она живет сыновенная, а дом там. И вот она раз в неделю старается привезти, потому что ну, людей-то гражданские, жизнь не остановишь, люди гражданские ездят. Да, сейчас тяжелее стало проехать, потому что меньше дорог И не очень, ну, поверьте, не очень безопасно ездить по этим дорогам вообще. Ну, да, автобусом Волновахе там Ну, вот волноваха вам Замечательный пример. Причем, ну, не понимаешь, зачем это делается. Ну, хотите, вот, вот у нас был такой случай. Вот 1 января этого года э, населенный пункт был, по населенному пункту был, был нанесен удар с градов. Э, Причем нанесен был так именно не по нашим позициям, они, поверьте, чудесно знают, где кто стоит. Но ну, все-таки разведка у них поставлена хорошо, в каком плане, что они общаются с. Половина населения, которое вот живет там, половина находится на той стороне. Но узнать, где позиции военных, это для них не проблема. Вот удар был нанесен именно специально по населенному пункту. Выпущено было там порядка 18 или 20 снарядов от мужчин. За, в тот день именно погибло у нас два человека, один, ну вообще случай, яркий такой мужчина, в 6.20 утра шел на работу. Это 1 января, представляете, Новый год, да, вот, то есть... Как бы то ни было, как бы то ни было, у населения мысли совершенно мирные. Вот Новый год, слава Богу, дай Бог, чтобы все это закончилось. Тихо, красиво, 6.20 утра человек идет на работу, транспорт не ходит, прилетает снаряд, в пяти метрах от него разрывается, два осколка, один из которых в голову, ну, понятное дело, человека нет. Выезжаем и описывать его. Выезжаем и описывать, местное население выходит, понятное дело, сразу разговоры вы стреляете. Mm -hmm. Ну как мы можем стрелять сами по себе, ну подумайте, нет, вот вы стреляете и все, хорошо, беру сестру погибшего, отвожу к моменту, к, к месту падения снаряда Града, смотрю, и вот, видишь, вот выходное вот отверстие, вот как, куда он смотрит, откуда он пролетел? вот оттуда, кто там. Тут даже я узнал тактико-технические характеристики БМ-21 Град, узнал, что минимальная дистанция для стрельбы 1,7 километра, это мы стреляли со своей позиции, ну то есть, ну это все эмоции. Потом, конечно, понятно дело, человек передумал, но первое время было очень плохо. Возникает вопрос, зачем? Зачем наносить удары исключительно по мирной территории? Ну, специально, просто специально было сделано. В том числе и случаи везения дикого можно было увидеть. То же самое 1 января. У мужика, у мужчину одного в частный дом, в постройку, влетело сразу два снаряда градовских. Сразу два влетело, разорвалось, сработали чудесно. Бывали случаи, когда не сработали, сработали чудесно. Не одного Кухня летняя уничтожена, Проходит какое-то время с другой стороны, со стороны там комиссаровки пролетает снаряд Д-30, тоже, говорят, бомба два раза в одну воронку не падает, да, оказывается, падает. Опять в ту же самую постройку улетает. Опять повезло, наверное, но все хорошо. Но это исключение, это неправо, конечно. Я к чему? К тому, что удары наносятся, ну, такое чувство возникает целенаправленно по миру. Провокация специально для того, чтобы вот люди таким вот образом обвиняли вот военных, власть, что это вы стреляете. Подло так, подлинно так, издалека. Накрушается еще одно на такое питание. Вот недавно прибыл в помощь из России. Чи вы, скажем так, на собі цю допомогу? Они сбори, сбори, эффект. Всего. После прибытия так называемых гуманитарных конвоев, да, ситуация немножко ухудшается. Ну, пополняются запасы в охотничьих магазинах, и незаконно вооруженное формирование в охотничьих магазинах закупает очередные снаряды для градов. У звукор... Да, все. Да, это действительно, если так не шутить, действительно такое ощущается. Прошел ну, конвой, день-два, усиление обстрела. Эдуард, у меня, наверное, вопрос будет больше к вам. Каждый раз, когда проходит ротация именно вот ребят ну, не из зоны АТО, а вот в зону АТО, возникают все время вот такие моменты, что не рассчитывают транспорт, что вот некоторым ребятам не хватает места. Как-то это возможно, потому что все-таки ребята едут туда, и неизвестно, что с ними будет, чтобы они не ехали стоя. И эти вопросы, эти вопросы в, прошлом, в прошлом уже. Ну, как сказать, последняя ротация тоже была, ехали стоя. На автобусах я ну, последняя ротация не могу тричь. У вас ехали стоя? Нет. Mm -hmm. Нет, это и не оттуда, это из Чернигова ехали. Я говорю, что мы же. В батальоне Чернигова. Нет, это туда, сводный туда. отряд ехал. Я не могу сказать, я не участвовал в последней ротации сводного, свод, сводного отряда. Дело в том, что очень большое количество вещей люди везут сами. Часто на, мы на это просто mm -hmm. не рассчитываем. Мы рассчитываем на то что, то, что то, что выдаем мы, ну и на необходимый mm -hmm. объем там, для того, для тех вещей, которые предусмотрены, допустим, штатным расписанием. Mm -hmm. да. Очень много вещей на самом деле, очень много. В одном из боев просто В одном из... были захвачены пленные и часть... Выехал автобус на наш блокпост. На наш блокпост. Микроавтобус называется. знаете, какой-то не туда заблудился. В нем находилось 9 человек. Из этих 9 человек один человек был. Ну, проводник, который оказался, как сказать, Иваном Один человек был Луганский. Остальные это жители Литве, Брянск, Петербург. Восемь человек были не далеко не из Украины. Они как-то объяснили свое присутствие. Ну, что они что, сказали? Уничтожены ну, были большая а, часть. Были... часть взята То есть никто не, не, не получил. Взятых. Ну, из этих всех только три человека было взято в плен, остальные были уничтожены. Mm -hmm. Ну, в, в ходе боя. Ну, можно уточнить по поводу медицинского обеспечения? Мы уже поняли, что у вас есть лекарства. А как вообще у вас есть ли медработники, которые могут оказывать помощь? Есть ли у вас реанимобиль? У нас... Чего не хватает вообще? Значит, Рассказываю. Необходимый комплект лекарств первичных. Ну, начиная от там, противовирусных каких-то, да. Заканчивая совершенно там немыслимо там, дорогими препаратами для быстрого свертывания крови, есть. Реанимобилей у нас нет, но у нас есть, мы находимся, вот, вот допустим, конкретно мы находимся в оперативном подчинении войсковой части, у которой есть своя медрота, медпункт, автомобиль соответствующей скорой помощи. Как далеко вы от них находитесь? Не очень близко. В случае чего вы можете? Конечно, помочь, конечно. Да? Все. Тут. Первое. Мы приезжаем, допустим, я сразу ну, знакомимся с командиром, мы оговариваем вопросы было слаженные, mm -hmm. как так называемые было услаженные. взаимодействие, в случае чего штука У нас, по крайней мере, вопросов вообще не возникало никаких в плане оказания медицинской помощи. Мы прикрывали... Даже вот военные оказывали медицинскую помощь, выезжали экстренно местному населения, мы их прикрывали в этот момент. Ну, ночи, По первому связку, так называемому. В эфир только вышли без вопросов. Сразу машина была выделена. То есть, если бы нас, коснулось бы нас, то было бы еще быстрее. Ну, то, то же самое было. Бы. В, плане, э, в плане медицинского обеспечения... Если, не дай Бог, понадобится обеспечение более, на более профессиональном уровне, чем зеленка рамку замазать, проблем с этим не возникнет. Ну что же, я добавлю, у нас есть наше, наше подразделение, у нас же в ВВД есть подразделение, которое отвечает за здравоохранение. Оно в полном объеме участвует во всем этом и обеспечивает в полном объеме, даже сверх, сверх объема, всем, всеми необходимыми медикаментами. Тут писал лишь прав, что там, если возникает ситуация нештатная, они были у нас с ранеными. Там включаются уже те военные, которые. Слушайте, а вот вы задержали, допустим, там диверсанта какого-то, да? Вот куда вы его передаете потом? Там местные милиционеры остаются а -а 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 работать? Нет, Местных милиционеров в том населенном пункте, где есть, местных милиционеров нет. Есть район, который находится далеко, ехать через него надо через Донецкую область. В данном случае мы передавали через Депальцевский район. Дебальцевский отдел работает. А в Дебальцевском там дебальцевский? да? Да, там Дебальцевские. Так, ну, вы знаете, обла... что я сказать? смысл в вашем нахождении там? Нет. Ну, дебальцевский отдел работает, работает на территории обслуживания Дебальцевского роддела Мы находимся не на территории обслуживания Дебальцевского раздела. И э, в радио, насколько мне известно, там не комплект. Естественно, большой остались люди только достойные. Там реально работают... Те, кто остались работать, те достойные люди совершенно. Роботи партнерніку. Пане В'ячеславе, ви для себе зробили дали відповідь на запитання, кому вигідна війна. Ну, в першу чергу, вона передбачає і матеріальну вигоду також. Ви для себе відповіли на це запитання? Бо ви прекрасно бачите, що вона там не потрібна мирному населенню абсолютно. Ну, вам бы складно довольно, быть повесть, Довольно тяжелый знаю. вопрос, понимаете, как сказать. Не хотелось бы рассказывать о том, как корабли боросят просторы да, Большого да, театра, да да, да. да? да. Факт, да. Война никому не нужна. Факт. Она должна закончиться. Ну, быстрее. А когда? Есть предпосылки посылки к тому, что она скоро Ну, Мы будет, и не будет. Ну, рано или поздно, да? Пока, ну, не будем. Будем. пока не, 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 будет. Видно. Да. не да. видно. Не, не да. видно. видно. Пока не видно вообще. Да. До тех пор, пока великий восточный сосед будет помогать гражданам, которые вступили на скользкий путь преступления, она не закончится. А помощь поступает постоянно, конкретно Ну вот ну, давайте так, более уже ж так, начну рассказывать так. Ну, общаемся с людьми, то есть мы были в Фашевке, в Городище, там, то есть те территории, которые сейчас оккупированы, вот например, знакомые э, живут там дальше, где-то на территории. Мы с ними разговариваем, вообще интересная война такая, мобильная связь работает, все, все слушают. Ну да. вот. Но ну, они звонят, рассказывают, что и как. Где техника прошла, где что творится, где какие вещи они там творят. Еще остались вопросы? У меня, скажем так, патриотичные настроения возрастают да. в это население? Да. еще раз повторюсь, много людей, которые по-разному, много, много людей, которые... Нам в глаза говорят, вот как в первом когда мы труп мужчины описывали, потому что с райд-центра, с которому ну, которым починен этот населенный ну, пункт, ждать группу было бессмысленно, часов 6-8, надо было делать все говорят, что. Слава Богу, вот, э, кроме у меня в, в отряде, кроме ППСника, был еще следователь, который абсолютно профессионально подошел к составлению процессуальных документов необходимых, так что потом, когда приехал начальник следствия... Того райцентра, ну, того, ну, того отдела, от которому подчинен этот населенный пункт, но пытался переменить себя на работу, обещая большую зарплату, согласился. Много людей, которые зомбированы. Опять же повторю, что с глаз начинает спадать только после того, как они с нами. Вот смотрите, я, я разговариваю с вами на русском языке, я специально это делаю. Почему? Потому что э, ну, кто-то может быть из них это посмотрит. Один из доводов. Один из один из доводов, почему все началось там на Донбассе, это было протеснение русского языка. Ну вот местные мне говорят, русский язык запрещают. Я говорю, подождите, а я с вами на каком говорю? Да на русском. Я говорю, ну как вы думаете, мне кто-то запрещает о нем говорить? Да нет. Я говорю, вы поверите, что у меня дома родной язык русский? Нет. Я говорю, ну поверите, серьезно, дома родной язык русский. Люди, люди говорят в основном на русском. Ну, в быту, ну или на сужике. Хотя я в последнее время, ну вот после того, как здесь побывал, я э, просто ну, специально буду стараться, наверное, разговаривать много раз. Вот так вот камень преткновения был, русский язык изначально. Когда начинаешь людям объяснять, что с русским языком проблем в принципе нет. И быть не может, то у людей потихоньку начинают думать. Просто я знаю, то, ну, коли спілкуєшся, то ну, якщо ти розмовляєш на російській мові, виходить ти русський. Ну, це, скажімо так, цитата однієї, людини, яка там проживає. Ось. І, і виходить так, що якщо ну, там, виходить мова, це якби от ознака національної, ну, тобто приналежності тієї чи іншої людини до тієї чи іншої нації, народу. так? Тобто якщо ти розмовляєш на російській мові, він ти російський. ну, то, э, належишь до России. Ну, то есть, То есть, я хочу вот это вот так Чи э, там сейчас говорят, я украинец или говорят, снова таки, я русский. Опять же, смотря кто. Люди, которые понимают бессмысленность всего этого, совершенно, они... Мы в Украине, мы украинцы. Угу. Люди, которые еще не понимают, зачем мы сюда пришли, мы э, Росіяні, етнічні і все. Тобто ви там зараз я как просвіта, так? Тобто ви Ні, на доходи нікоти родити. Чисто професійне питання як представника прес Ви кажете, що народ зомбований. Чи Україна має вести там якусь свою контрпропаганду і ну, просвітляти уми? І чи вона веде? Однозначно, значно, однозначно. однозначно. 35 тисяч разів. Ну, э, что можно Послушайте, разговаривать, если на воздушную антенну замечательно, на воздушную антенну на телевизор замечательно ловится, там, такие каналы, как Россия-24, там, еще какие-то такие, а наши снижат. Ну, там же живое радио ДНР слухает. Это... Да. Мы там слушаем так называемое казачье радио, мы его все Сколько называем. вы за последнее время гладенцев по радио было? скорее, сколько <laughs> съели. <смех> <смех> Интересно очень смотреть на людей, которые приезжают с оккупированной территории и видя нас, начинают судорожно пытаться разговаривать на Украинский. украинском языке. <смех> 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 ну и не ломайте язык, говорите нормально. Что вы? Так а тут же вот вы ж нацики. Ну да, нацики. Сегодня рабочий день, у вас бонус, мы детей только по воскресеньям. Ну, это так. Вячеслав, у меня такой вот небольшой вопрос. Догонку вот Клина по медицинскому обслуживанию. А психолог у вас там есть? Работает ли с вами психолог? Психолог Волька. Там? Да, психолог. Да, там психолог. Там? Там психолога нет. Он там Психолог здесь есть перед отъездом, есть после возвращения. А, Зачем за там? Они работают, психологи, но там нет ага. прямой необходимости, там, потому что в случае возникновения внезапных ситуаций не предоставляют себя максимально быстро, с травмами, там, что с какими то вопросами. Да, во-первых, во-вторых, вы, во вы поймите, ну там обыкновенная работа, и там нет времени как-то, чтобы загонять себя в дебри, там такие, мучиться и... Разгрузки нет, вы будете как-то подавать начальству на то, чтобы предоставить особо отличившихся бойцов к наградам? У нас уже есть награжденные, причем правительственными наградами. я думаю, что в настоящее время это один из наиболее достойных, пока я думаю, решаем вопросы, по крайней мере. Потому что ну вот реально человек три ротации пробыл полных и в полном объеме сделал то, что должен был сделать, даже больше. Я думаю, что решим вопросы с доставлением. Тех из которых участвовали реально uh -huh. это, это, чтобы вы понимали, это даже позиция министерства, чтобы мы, нас заработал, что мы, мы, Потому что это на самом деле так, эти люди, люди заслужили достойно. Uh -huh. Ну, не все, там, не, не все так просто, если у нас все-таки та бюрократия, которая была, она, еще, как, к сожалению, никуда не делась сейчас это вопросы там, занимают больше времени, чем хотелось бы просто. То есть наградные листы, там куча бумаг и тому подобное. Но ну, есть такое, никуда не делась еще. Вы знаете, вы как представители прессы местной. Я могу вам сказать, что вы можете гордиться тем личным составом, который работает в нас в милиции. Mm -hmm. Правда? Да, и вот Валентина задавала вопрос по поводу того, что отказники, ну нет их сейчас. Последние две-три отказов не было. не отказываются, они просто бабло, и никто их не трогает. Mm -hmm. а дело, то, что, дело в том, что принцип другой построение сводно отряд. А он желающих больше, чем просто они реально есть. Если мы поставим тот-то-то тот, тот, тот ехать, да. Mm -hmm. может, а, а когда мы принцип строим на... на а Я роста? же не желательно к его Дагана на носу. Каждый раз желает. Да. Ну, не не нет, таких слов. Mm -hmm. да. Ну вот пообщайтесь с сотрудниками городского управления. Mm -hmm. Пообщайтесь, спросите, кто хочет ехать. <laughs> желающих больше, чем. Они больше, нас Больше, чем я, есть возможность поехать. А якщо їх за столом потом кафе, вони не знають, хто я, вони мені розкажуть таке що... что. Правда, правда. Ну Нічого ничего подобного. Послідні дві ротації були тільки люди, які которые идут. А добро, мені дзвонили з других. дзвонять же знаєш. Хай они не, не участвуют напрямую, вони, вони не находятся. <звук> Значить, на передовой <звук> находятся довольно. А, а вони кажуть, я вже задолбався, я третій раз їду, А то і той по фамилии, не ездит. Ну, тяжелее там, конечно. А я кажу, так ви ж звій. Він каже, ти хочеш, щоб мене уволила, мне осталось 7 лет домыслей. Не знаю. Не знаю. Но, но с ну, нас чего начинается. мы звонят вот, мне каждый день. Я могу голову на сечение дать, дать то, что, что 100%, 100 сводного отряда находится там добровольно. Последние, две. Да, летом, помните, там были какие-то истории, там, что там спецпатруды отказывались люди поначалу. Да, такое было. Они уволены были сразу, изначально этот вопрос был закрыт уже после. Сейчас все, все, все на, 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 добровольной основе. Я. Есть люди, конечно, конечно, я же не буду там их оттаить, что, которые принципиально туда ехать не будут. Но так как принцип построения сводного отряда добровольный, то эти люди оказываются там Запартовым изначально. Кстати, на месте пребывания мы были списаны колпромаску или с кем-то спинцем. -то ну, тогда еще не было, просто мы не там, были там, там, где они стояли. Да, в цьому місці, ну, мы забирали его за іншого місця. Чи с ним їхали? ехали? А да, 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 да. Мы ехали в той. Педословие да, там Николаевки да. Николаевки. Ну, желание Янцев. будет, будет решаться, пожалуйста, обращайтесь. я думаю, что на нашего на, на, на должны знать, как живут наши секунды. я думаю, что это не вопрос посетить там, там, день какой-то, два. Сейчас, сейчас. Сначала, смотрите, потом... это время Слава Дима сказал, что -то? это его точно отойдет. Я, я приглашаю <свят> своих журналистов. смотрите, Единственное, что хочу, чтобы вы вот четко осознали. <свят> <свят> Я как командир сводного отряда, я могу вам сказать, что я могу гордиться ребятами, которые со мной были. Честь им и хвала, тут без разговоров. Нету, ну, ни одного четырехсотого, так называемого, у меня там не было. Молодцы, вменяемые, трезвые, то есть логически, не, не теряющие способность логически мыслить в разных ситуациях, а причем думающие в первую очередь. Мне, мне что очень понравилось, о том, что они начинают рассуждать не о том, как бы нам тут вот как бы нам здесь выжить и что? А как тут местным, которые вот здесь живут, как, вы представьте, как оно им, как, как, сделать так, чтобы им проще было? Вот, вот это такой сильный очень нюанс, который вот, ну, я просто серьезно говорю, как представители местных СМИ можете гордиться нашей милицией по праву. Что бы там ни говорили, там коррупции, там тот хочет, тот не хочет, люди, которые едут туда, едут туда, они, во-первых, правильно говорят, едут по желанию, по желанию. У меня не было ни одного такого, так сказал, что я ехать не хочу. И мы собирались еще перед отъездом здесь. Я говорю, ребята, вы представляете, куда вы едете вообще, в принципе? Да, представляю. Есть ли такие, которые не хотят, которые, вот давайте, пока есть возможность поменять. Правду скажите, если вы боитесь сказать при коллективе, я сейчас выхожу, мы расходимся, подходите, будем нет. Ни один не подошел, и в процессе, потом в, процесс, в дальнейшем, во время несения службы, я убедился, что действительно не было таких, которые не хотели ехать, которые Бояться это нормально, естественно, человеческое чувство, но которые, люди, которые могут через это переступить и думать, они молодцы. Правда, реально молодцы. Я не перехваливаю, я действительно говорю, что было время, находили время пошутить, поймарить, и все было. А я добавлю, вы знаете, я вот исходя из, со, из той информации, которая имеется у меня, я думаю, что вот так сложилось, ну, не хвастаюсь, что место, чем не очень находится из всех остальных подразделений ВД, находится на наиболее участке. Это на самом деле так, причем, ну, это целого ряда обстоятельств, там, я не знаю, как так, так запало, на, на самом деле находятся на передовой. Потому Они что я... просто дисциплинованные, я, я так разумею, что их посылают на такие дивизии. Ну, так да, сложилось, видимо, уже, я не знаю, сейчас не объясню, просто я знаю, общаюсь же со, со своими коллегами из других областей, они, они далеко не находятся на таких опасных местах, как, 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 как наше подразделение. Правило это, это, да, в зоне АТО, но совершенно, наше находится на передовой, оба подразделения, одно, ну, в самых опасных местах. Если брать там три, три места по опасности, там, наверное, первое это аэропорт, там, а потом два, идут, два, два остальных, два, двух остальных находятся наши. Ну, в аэропорту, понятно, там нет функции милиции, в принципе. Там, где малейшие появляются, находятся наши публикация. Чем Черневской области. Спасибо.